Друзья, приветствую вас на канале Пламя. С вами Михалыч. Я сейчас нахожусь на объекте. Прямо сейчас происходит строительство камина из кирпича ручной формовки, огнеупорного кирпича и забутовочного простого. Сейчас как раз перекрыли арку. Ну и давайте посмотрим, из чего вообще состоит камин, как его собирают. Выполняется кладка на раствор бежевого цвета, готовая смесь уже сразу расшивается, то есть камин по факту сборки он сразу готов к использованию, останется только чуть прошить его и все. Ну давайте посмотрим, чем там ребята занимаются. Просто у тебя этот первая наклонная стенка закончится и перейдет уже на вертикаль. Она Да. пойдет на А вертикаль, боковые эти еще дальше будут, варят, да, можно так сделать, будет тоже хорошо работать. на минимальный шов, чтобы было. Сань, нарисуй. Если так не будет, нарисуй. Через 3-4 ряда фиксируем. Да, Просверливаете. здесь. И внутрянку, Мгм. и эту перевязали. Понял, чтобы она тоже не упала. Так, кладка на суффикс, да? Да. Суффикс. Вот такой вот он. Черного цвета раствор получается. Ну, зато крепкий. Цемент в этот раствор можно не добавлять. Друзья, закончил я создание и разработку учебного пособия по строительству барбекю-комплексов. Вы уже его прямо сейчас можете приобрести на моем сайте. Мой сайт mangalyplamя.ru. Проходите на него. Вот так вот выглядит кнопочка. Нажимаете. Переходите на страницу с товаром. Можете про пособие почитать немножко. Здесь я вкратце описал, что это за пособие. Добавляете в корзину, оформляете товар и оплачиваете, и он придет к вам на почту указанную. Будет два, значит, варианта в вордовском документе на компьютере смотреть, и также на телефон. Вы сможете сразу скачать и в телефоне его смотреть. Раскладка происходит облицовочного кирпича на саму арку. То есть при раскладке учитывается толщина швов, чтобы они примерно одинаковые были. Здесь, значит, будет примыкание кирпича прямо вот так, то есть без выступа идет, да, арка? Да. В одной плоскости с камином. Нам, конечно, это очень сложно будет сделать, да. Когда мы зарезаем, потом прячем туда Ну зарез. да, так придется подгонять кирпич вообще было, да. прям по миллиметру, да. Четко. Сейчас вы раскладываете сразу с расчетом, чтобы швы одинаковые были. Да, сейчас посмотрим. Ну что, получилось без вставочек, да? Да, чтобы без резки, без вставки. Бывает, ну, когда чуть дальше, надо быть чуть выше приподнимаем. Ну, понятно, да. Чуть дальше. Да, кстати, вот этот кирпич называется пятка. За счет вот этого наклона идет опирание арки на стену. И здесь обязательно зазор. То есть облицовочный кирпич у нас не примыкает к огнеупорному. Это очень важно, потому что здесь кладка будет нагреваться, будет расширение какое-то, чтобы не было взаимодействия вот этих двух стенок.
Я где Саня? Не, это ж ключевой кирпич. Да, его заливать надо четко, это ж клин. Это почетное занятие. Самому лучшему доверяют. Да, делаем, чтобы шел одинаково время. Вот как идет, чтобы он так же носит. Сейчас, Андрюха, подгоню уже. Сейчас возьмем. Тут такой шаблон. Из картона сначала вырезается, а потом уже на кирпиче отмечается и вырезает болгаркой. Отрезается, переносится на кирпич. Ну. Ну давай, да, тут надо нам что-то делать. Нет, вот целый. Не, он же поднимется еще, подожди, ты на раствор. Ну посмотри, я подниму сейчас, вот шел. Ну, я мыльный такой этот, у пожарных брали, Да. пенопреобразователь. Пенообразователь, да. И мы также, а у отечественной «Лады» этот показатель составляет лишь 9%. Разметка второго зуба. Все кирпичи пронумерованы. Первый ряд кирпичей уже срезан под таким вот углом. Вот так будет опираться кирпич. Так. Вот этот срез задает как раз наклон второму зубу. Саня, покажи расшивку. Из нержавейки, да, какая-то? А, шампур. Нержавейки, потому что не чернит. Угу. Так, ну, один цикл закончился, перекрыли арку, все здесь симметрично сделали. И еще хотел лайфхак небольшой подсказать. Смотрите, дно видите, как закрыли картоном? Это специально, чтобы уже кирпич не пачкался, раствор, который будет туда падать. Картонку вытащил, и кирпич весь чистый, не надо будет дополнительно его отмывать. Ну и сейчас вот завершающий этап расшивочка. Ночью обещают мороз, поэтому небольшой перерыв в строительстве. Так, ну все, друзья, такой вот ролик получился. В общем, ждем продолжения. Будет подниматься, продолжаться строительство камина. Я буду снимать видео по ходу дела. Двойной зуб, дымосборник, трубу. В общем, все это увидите в следующих видеороликах на канале Пламя. И, друзья, немножко рекламы, да, как куда ж без нее. Если вы хотите своими собственными руками построить барбекю-комплекс или камин, у меня есть проекты с пошаговой порядовкой. Все рассчитано на самостоятельную сборку. Порядовка, посчитанные материалы и 3D-модель. Если хотите приобрести проект, обращайтесь ко мне по номеру телефона. На мой WhatsApp пишите, ну или на сайт mangalyplamя.ru. Все, друзья, всем здоровья, успехов в труде. Пока.